Ваня пилот? Я прилетела. Вау! А ты летаешь. Ну, ось вертолет. А там котик летак. Да. И вертолет. И великий вертолет, да. Я бачу. Сын, а идем еще туда посмотрим, да? Туда еще посмотрим. Пойдем? Это кто я ходит? Мама не робить. Сидить. А то чинить вертолет. Це військовий. А то чинить вертолет. Військовий. Ну, даже его не надо. Да, вертолет, да. Тур-тур-тур-тур-тур. Папа, давай сюда залезь. Идем? Сын, туда посмотрим, да? Выходи. Тут буду летать. Вертолет будет летать, да, сын? Так. Ручек нажимай. Ого, вертолет буду летать. Ого, вертолет буду лететь. Величезний вертолет, да? А там мальчик сидит. Да, там хлопчик А сидить. там папа летает. Да, там папа хлопчика. Там папа летит. А де Ваня? Ваня. Ваня дивиться телефончик. Ну, віконце дивиться. Ого. Ходит вертолет, робот. Ходит. Папа, давай ты будешь пилотом. Папа, давай ты будешь пилотом. Ты катался. Ой, вертолет. Да, Ваня на такому? Ваня на вертолете катался. Да, сына, да. Он летит. Летить. Ой, колеса. Це не колеса, це міни. А то чиї колеса? Це не колеса, син, це міни. Чиї колеса? Це міни. А то чиї колеса? Побачимо. Ой, а то? Музей. Музей, правильно. Это кто это? Ну, это вертолет. А там? Моя холоба. А там что? А там что? Кто? А то кто это? Миномет. А то кто это? Миномет. Я далеко и это. Ой, а то колеса танки. Колеса, да. Колеса.
Для танків. Толя, вертолёте. Там вертолёт и тут І вертолёт. тут теж вертольот, да, Син? Два вертолёта. Два. Вот это вертолёт. Да, Син. Это вертолёт. Да, маленький. Вот так. Ой, мотор. Мотор. Це рація. Ой, а то это тоже мотор? Тоже. А там тоже мотор? Тоже. Ой. Это что мы? Это вертолет, это вертолет. Да, два вертольота. Два вертолета. Летят. Да. Сейчас. Це бомба. Ви тільки що у ног погибших солдат поставили. Слушай, коли попасть туда в голову саму, там будет 117 лет. Да. На плафон залезла. Ты обезьяна. Нормальная тема. Там поднимаешься на самый пик вот этой родины мать. Идешь как-то по руке, что-то там они не рассказывали. Ну интересно, надо будет как-то детей оставить. А самим это. Закрывай. Сына, кто это? Иван. А там высоко? Да, слушай, ты девчонка. Вот это мой. Там высоко. А родина мать? А это родина. Ну от. Велике-превелике, да? Сейчас открывай. Сина. Это что, питает папа? Это что, питает?